Вы на канале «Это вкусно». Сегодня я хочу поделиться с вами рецептом невероятно вкусного и ароматного блюда, которое придется по вкусу всей вашей семье. Нежные гречаники с куриным фаршем в сметанной заливке. По сути, это те же тефтели, но вместо риса в них используется гречка. Это делает блюдо более легким и полезным, а также придает ему неповторимый вкус и аромат. Список самых простых и доступных продуктов вы найдете в конце видео. Присоединяйтесь ко мне на кухне, и мы вместе приготовим эти восхитительные гречаники. Не забудьте поставить лайк, подписаться на мой канал и поделиться этим видео с друзьями. Первый и основной ингредиент – это гречка. Ее нужно отварить. Я ее промываю, добавляю немного соли, заливаю горячей водой в соотношении 1 к 2. 1 часть крупы, 2 части воды и варю до готовности. Этот процесс я оставила за кадром. Я думаю, что все знают, как варить гречку. После того, как гречка сварилась, ее нужно остудить. Второй ингредиент – это мясо. У меня сегодня филе бедра курицы, и я перемалываю их на мясорубке. Можете использовать любое мясо или взять уже готовый фарш, который вам нравится. К фаршу отправляю остывшую гречку. Луковицу я измельчаю в блендере в кашу, так получается больше сока и мне так больше нравится. Но вы можете перекрутить луковицу на мясорубке вместе с фаршем или очень мелко нарезать. Перекладываю лук в миску, разбиваю 1 яйцо, добавляю соль и свежемолотый черный перец. Хорошенько вымешиваю фарш до однородности. Любой фарш должен хоть немного постоять, поэтому я накрываю его пищевой пленкой и убираю в холодильник хотя бы на полчаса. У меня на канале есть рецепт приготовления тефтелей в сливочном соусе в духовке. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу, а также пройдя по ссылке в описании под этим видео. Полчаса прошло. Начинаю формовать гречаники. Смачиваю руки водой, отщипываю немного фарша, слегка его отбиваю и формирую шарик весом около 80 граммов. Складываю все заготовки на доску. У меня получилось 18 шариков. После чего каждый шарик обваливаю в муке, делаю круглую котлетку и лишнюю муку стряхиваю. Форму гречаникам вы можете придать любую, это все на ваше усмотрение. Гречаники я буду обжаривать на сковороде. Разогреваю ее и добавляю растительное масло. Выкладываю гречаники и обжариваю на средней мощности примерно по 2-3 минуты с каждой стороны. Конечно, внутри они еще не готовы, но я буду заливать их соусом и затем доводить до готовности. Первую партию гречаников снимаю со сковороды на тарелку и обжариваю остальные. Теперь приготовлю соус. Это проще простого. Крахмал у меня кукурузный, но можете взять и картофельный. Заливаю водой и перемешиваю, чтобы он растворился. К сметане добавляю немного томатного соуса. У меня мой соус для пиццы. Вы можете взять абсолютно любой соус или даже кетчуп. Хорошенько размешиваю. Получается такой нежный розовый цвет. Добавляю соль. Свежемолотый черный перец, еще раз перемешиваю и соединяю обе смеси. Переливаю соус в вок. Довожу до кипения и жду полминутки, пока заварится крахмал. Затем пробую его на вкус. Мне немного не хватило соли, поэтому я добавляю соль и еще немного сушеного чеснока.
Вот теперь то, что нужно. Отправляю все гречаники в соус. Укладываю их немного внахлёст, чтобы они все поместились и покрыли соусом хотя бы наполовину. Когда соус начинает закипать, устанавливаю небольшую мощность плиты, у меня это 4 из 9, чтобы ничего не пригорело, и накрываю крышку. Готовлю примерно 30 минут. Если вы переживаете, что гречаники не полностью покрыты соусом, то минут через 15 их можно перевернуть. Вот так выглядят гречаники после 30 минут тушения. Они готовы. Мне очень нравится цвет соуса, такой нежно-розовый. Давайте разрежем один гречаничек. Вот такой он получился, нежный, ароматный. Конечно, вы можете приготовить какой-нибудь гарнир, но, как по мне, это блюдо 2 в 1. Там уже есть и гарнир, и мясо. Можно просто приготовить овощной салат. Для приготовления мне сегодня понадобилось 800 граммов куриного фарша, 150 граммов сырой гречки, 1 луковица, 1 яйцо, соль, черный перец. Для соуса 200 граммов сметаны, 50 граммов томатного соуса, 15 граммов крахмала, 500 миллилитров воды, соль, черный перец, сушеный чеснок. И вот такие ароматные и нежные гречаники получились. Я уверена, что этот рецепт очень понравится вашей семье. Готовьте и наслаждайтесь. Мои любимые рецепты котлет и тефтелей смотрите в этом плейлисте. Понравился сегодняшний рецепт? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал. Это вкусно!